Музыка здесь играет, видите, уже готовится Патрик Дейс, по-моему, называется, да. Зайчики вот разных размеров, сортов, разные упаковки, вот морковки. Бусик мой сегодня дома. Что это? А, это такие яйца интересные. Ага, ну типа как американская Пасха. Называется еще, по-моему, Патрик. Нет, а к чему они готовятся? Нет, это два разных праздника. Видите, как я еще не ориентируюсь. Ну, в общем, всякие зайчики такие появились, интересные. Люблю мягкие игрушки, честно говоря. Так, мне нужно по-быстречку. Я сегодня без собаки, потому что тяжело все-таки с ним ходить. Нужно помнить, что купить, и следить за ним, чтобы не лез никому. И как бы сделала сегодня себе послабление. Надо хлеб купить. Хотела печь, но не знаю, пока я его испеку. Наверное, хлеб все-таки куплю. Хотя он не дешевый. Смотрим цветочки. Видите, уже тюльпанчики продаются. Раскрытые. Это я не знаю, что за красота такая. Бромелит. Не знаю. Букетики такие. Ну, вот этот ничего. Симпатичные, эти подуставшие немножко. Интересно, почем они? Цены я не вижу. $12. Кстати, не очень-то и дорого. Ладно, мы идем по списку. Какие у нас тут тортики есть, а? Ладно, проходим мимо. Не облизываемся. У меня есть... я не знаю, арбуз взять или нет. У нас очень хорошо идут огурчики. Вон моя корзинка уже наполняется. Дома покажу, что я купила. Но я все время покупаю вот эти кошерные дил. Ну, вот эти вот дешевле 2 раза. Тоже кошерные. Это от магазина. Может, эти купить, попробовать. Ну, потому что эти 7, а эти 3,50. 2 раза дешевле. Я, наверное, эти попробую. Может быть, если рассол невкусный, отдельно потом замариную, промою. Ну, попробуем, да? Все-таки дешевле. И мне нужно растительное масло. Так, это что у нас здесь? Ага. Может быть, рыбка есть какая-то вкусненькая. Ну, я стараюсь держать как бы запас консервов дома. Туна у меня есть, сальмон. Что это? Я хочу копченое что-то. Меня тянет на копчености. Вот как-то так. У меня закончились. Но я буду покупать самые дешевые, как бы. Вариантов нет других. Надо немножко экономить. И так все подорожало. Но хотя макароны остались в той же цене, надо сказать. Потому что был такой момент, что цена повысилась. Но смотрю, по $1 за упаковку. Я думаю, что это вполне прилично. Сейчас разных понабираю. Я люблю такие с овощами, ну, разноцветные. Там овощные разные добавки в них. Но сейчас я почему-то не вижу. Так, итальянские, конечно, очень дорогие спагетти. Так, это из цельной муки. Так, итальянские вот сюда, вот ближе. Здесь выбор, честно говоря, даже и небольшой. Так, ну сейчас что-нибудь выберу. Все-таки. Смотрю, сколько молока здесь все-таки дофига. На любой выбор. И обезжиренное, и натуральное, и ненатуральное, и кефиры. И вот я подошла, ореховое молоко. Здесь у нас из овсянки молоко. В общем, глаза разбегаются. Я еще даже не все успела попробовать. С ванилью, без ванили. Ой. Собственно, я подошла показать яйца. Яйца есть у нас. Чтобы там не брехали российские СМИ, что у нас тут толпы людей. Но цена, конечно, выросла. Насколько выросла цена?
Ну, намного. В 2 раза, в 3 раза некоторые яйца. Вот эти вот были по 5, сейчас цена 10 почти. Так что да, цена выросла, к сожалению. Ну ничего, я думаю, что нормализуется. Все-таки полки не пустые, по крайней мере. А вот эти вот вообще огромные шикардос. $7, 12 яиц. У нас яйца просто дома есть пока что. Я не покупаю. Вот моя корзинка. Такое счастье, муж домой приехал, потому что сумки неподъемные. Он сейчас мне все потаскает домой. У меня спина не гнется. Я еще имею кучу работы разных. В багажнике только вода и чипсы, да. Все остальное там в машине. Хорошо. У меня спина не гнется. Забирай его отсюда с дороги. Конечно, не разуваемся. Я тебе коврик этот уберу, Буся, отвали. Да не надо его убирать, я обхожу его. Нет, он... Света, я вот сюда поставлю. Вот здесь ставь все. Вот. Ой, Господи. На. Мне сейчас нужно срочно мясо мужу пожарить. Я сегодня не успела. Но он пока будет носить. Это свинина. Это быстро. Что, Вова, кряхтишь? Сумки неподъемные. Представь, как я всю эту машину выставляла. А? Крышу открывала? Крышу открывала, конечно. На заднее сиденье все это таскала. В магазине таскала. Ничего не забыл сегодня? Сегодня ничего не забыла, надеюсь. Молодец. Так, мусор там у тебя остался, завтра уберешь сама. Какой мусор? Ну, на переднем сиденье. А, да, то ерунда. Я побросала там. Пустая пачка из-под сигарет. Воду разлила, да. Я уберу там. Главное, что ты мне сумки помог. Я вот одно не могу понять. Нахрена ты эти кости покупаешь свиные? Там одна кость. Очень вкусно. Очень вкусная? Да. Ну, это, конечно, жесть. Ну, ладно, приготовлю раз вкусно. Что? Я сегодня устал. Ну, Последняя поездка получилась от метро до Лорвелла. Я думаю, все, больше не буду брать. А тут опять сыпется. И в Вирджинию Вудбридж за $40 ехать. И за $30 отсюда в Балтимор ехать. Я думаю, никуда не поеду уже. Глаза устали. переживаешь, что мало заработал. Я говорю, что все нормально будет. Все будет хорошо. Да. Мысли монетизируются. Мани. Поют романе. Стоп. Куда лозишь? Горячая сковородка. Нос себя спалишь сейчас. Сейчас будешь кушать. Муж голодный, собака голодная, мама была на гульках. Мама уже дает кушать, все. Мясо, смотрю, это тебе на один зуб. Косточки пообгладаешь и все. В соусе барбекю делаю. Так, полегоньку. Тушится. Крышки нет сюда. Мы разгрузились, в общем. Повезло мне сегодня. Такие вот шикарные, огромные индейки. Всего лишь по 79 центов они были. Вот эта тушка $15 стоила 40... Нет, стоила 59. Потом они уценили 43. Вот цена. И окончательная цена 15,66. Супер просто. А эта индейка, я думала, только одну в руки можно. У них сегодня акция была. Я спрашиваю, второй можно? Она говорит, можно. Покопалась там, ну, у них есть такие рекламные книжечки. Она говорит, да, можно. Это стоило тоже 49. Потом была скидка 36. Никто не покупал. Я купила за $13 всего лишь. Ну, я бы мужа приготовила, но он говорит, мясо сухое, я поищу какие-то рецепты в интернет. Значит, 3 таких вот картошечки молоденькие. 4, да? Ну да, это такое, что было, их можно не чистить. Капусту купила, или стушу, или сделаю салат с майонезом, чесноком. Муж это любит.
Это четвертинки курицы. Сначала я их прихватила, а потом увидела индейку. Пусть будут. Это такие вот галеты. Малокалорийные. Ну, посмотрим. Первый раз купила. Растительное масло. Это оливковое, это кукурузное, а это на салаты. Как же оно называется? Вот эти семена. Кунжутное масло. Это чай. Я такой люблю. Джинджер и персик. Это фруктовый чай. Очень вкусный. И это sleep time для сна. Это мужу сладенькое. И это овсяное печенье сладенькое. Уже выгнала с кухни, он кашляет. Курить надо меньше. Значит, это сухарики для мяса и для креветок. Это много спагетти, макаронных изделий. Я подгибаю палец, чтобы больной палец не тыкать в камеру. Вот такие вот, ну, цветные как бы. Это бабочки, бантики, вот так для интереса. И вот такие цветные, ну, как бы, с овощной такой заправкой. Помидоры были по скидке, ну, $1.20, наверное. Это спаржа. Буду запекать. Это мужу, как он называет, ебан трава. Витамины, как это называется? Сельдерей, по-моему, да? Купила грибы. Это было по скидке. Это не органик. Огромные, конечно, ягоды. Хрен с ним. 4 за 2. $4. Это огурец. Сегодня не было огурцов органик. Апельсинки. Вот такие вот помидорки я люблю, коктейльные. Это сырой орех. Я забыла, как по-русски. Ой, палец мой больной. Ну, понятно, да? Может быть, поджарю. Что дальше? Это все нужно срочно в морозилку. Значит, фарш из индейки. Вот эти вот салфетки. Обязательный момент. Это филе было по скидке. По $5. 10 штук. Ну, как бы дикая рыба. Пусть будет. Это написано микс сифуд для риса. Я это употребляю, когда готовлю суп. Я люблю это с супом. Такой, знаете, сифуд суп. Это у меня такие вот ракушки. Тоже забыла, как называется. Масло. По-английски помню, по-русски не помню. С чесночком очень вкусные. Это палочки. У меня муж любит и собака. Это куча креветок. Это дикие, нечищенные. Это огромные, видите, королевские креветки. Их уже, видимо, обработали. Ну, я не знаю, не чищенные или не чищенные, я забыла. А вот это вот уже чищенные. Видите, какие красивые. Их просто можно на сковородку с масличком, с чесночком, и не нужно возиться. Это же прелесть. Это все дикое. Видите, wild. Это даже написано large, большие. Отлично. Но они где-то по $10. Копченая рыбка. Скидки не было сегодня. Ну, по $7 каждая упаковка. Что еще? Это у меня закупка на месяц вперед, не забывайте. Вот такие огурцы были маленькие. Не органик, но они хотя бы вкусные. Это я купила для стирки цветных вещей. Посмотрю, как оно работает. Вот это вот я стандартно всегда покупаю. Но здесь всего 30 загрузок. Вот где она? 33 загрузки машину. А здесь 64. Цена приблизительно одинаковая. 14 с чем-то, это 13 с чем-то. Купила натуральный кетчуп и купила вот такой вот дрессинг на салаты с блю чиз. И много хлеба, часть пойдет в морозилку. Это такие очень дешевые я купила боди вош. Они причем все это дешевое ставят на самый низ. Ну как дешевое? 3 с чем-то. 3,50, по-моему. Не очень-то дешевые. Главное, что у меня Бусик уже успокоился. Сытый. Посуда у меня моется. Самое главное я сделала. И что еще? Салат.
Моя трава натуральная. Большие огурцы. Муж говорит, я молодец, что большую банку купила. Они у нас идут хорошо. Кукурузу хочу вместе с овощами запечь. Это сыр Филадельфия. Вот такая намазка. Это сардины. Одна с горчицей. И пару штук слегка копченые. Не могла удержаться. Люблю все копченое. Вот сыр. Первый раз его купила. Но это американское производство. Это не итальянский. По-моему, написано Вирджиния. Подождите. Какой-то из них... А, вот, это Висконсин. Копченый сыр из свежего молока. Этот, ну, более дешевый Гауда. Я покупаю его, ну, он $5, а вот это вот уже дорогое, по $7. Ну, я купила на пробу. А вот этот чей сыр, я даже не знаю, кто производитель. Откуда он. Ну, в общем, неважно. Я купила на пробу. Орешки обожаю, фисташки слабосоленые. Сгущенное молоко 2 баночки, муж любит. Не удержалась, купила чипсы. Давно их не покупала. Смотрю, там 160 калорий. 150 даже. Можно побаловаться немножко. Маленький арбуз купила. В прошлый раз огромный арбуз купила и выбросила, блин. И водичка Кока-Кола. Диетическая. Это тоже диетическая сладкая водичка. И себе купила в сумочку упаковку такой вот водички. Ну, все, пожалуй, показала. Теперь нужно срочно все убирать. В первую очередь вот эту заморозку. У нас мало места в холодильнике. Сейчас будем думать, куда девать эту индейку. Всем пока. Спасибо за просмотр. Не жалейте лайки. Увидимся. Пусть у вас все будет хорошо и даже замечательно. А я приступаю все это прятать на полочке. Вот. Блин. Кто поспешит, людей насмешит. Ну, видите, почти все позаканчивалось. Там вот осталась упаковка макаронов. Нужно их достать, встать на стульчик. Или мужа попросить, чтобы достал и в первую очередь их приготовить. Так вот, все убираем. Все, мы здесь все поубирали, слава богу. Чистенько. Сумки нужно в машину вынести. И вот я мою мужу сельдерей. Девочки, мальчики, даже не знала, что такое есть мыло. Вот сюда добавила я соду. Раньше вообще с мылом, обычным мыло. Вот такое мыло капала. Я вообще брезгливо очень. Заказала мыло для овощей и фруктов. Завтра придет. Посмотрим, как оно работает. Отзывы были хорошие. На Амазоне заказала. Мне сейчас единственное, что надо сделать, продезинфицировать все эти поверхности. Так, вот муж сюда сумки свои ставил. Все здесь надо после магазина продезинфицировать. Так вот. Все чистенько. Посмотрите, балдею, села видео монтировать. Бокальчик шампанского. Это все благодаря моему мужу. Камин тепленький. Окошко открыла. Дай бог здоровьечка моему мужу, да, Бусенька? Спасибо, Боженька, за все, что мы имеем. За теплый дом, камин и бокал шампанского. Спасибо, мой муженек. Кстати, это он мне камин сюда притащил. Говорит, на, если замерзнешь, будешь греться. Красивая штука.
Но я его всю зиму почему-то не включала. А сейчас вот хочется. Просто у нас общее отопление на дом. Мы немножко прикрутили температуру, чтобы меньше платить. И я себе позволяю здесь немножко греться.